И развития самоуправления этих рамок не предусматривает. Я у вас спросила другое. Я очень рада, что вы действовали в рамках закона. Сделали ли вы конкретно, что, как нет, государственный нет, чиновник, нет, конечно. да, Я все могу от себя зависящее для развития адвокатуры, для того, чтобы в ней были исключительно демократические устои и в рамках закона вы туда положили все, да? всю свою совесть, честь и богу, пожалуйста, вот это хочу сказать. Это не да? То есть я лишь лицом и с нагловой у нас управляет. Ну, что просто уточняю, да? А второе, да. Зарплату не получаю, вы там зарплате, вы так, да. А раз адвокатов, то меня не установила, да. То есть я работаю без зарплаты. А третье. Что касается, что я сделал, да? Для тебя я поставил одну цель, да. Статья 24, закон по которой адвокатский запрос, да. Все коллеги знают, ну, все знают, может быть, вы не знаете, да, что я лично этот вопрос выиграл и как мог делать все, что возможно. Вот мы началом я лично убедил Илья Рафальского, и ты там уже еще больно. Значит, а по подождите, знаете, протоколы. Я вам заверяю, что до лета этого года в Украине не было ни одного протокола. Я лично вел борьбу с тем, чтобы главы адвокатов адвоката начали протоколы на первых лиц. Все боялись не хотели. Мы за Юрию Алгу в метод точки и имеем более 10 прецедентов. Ну, штрафы, взыскания, разрешения лиц не отвечали. До этого правки не было. Мы эту правку открыли. Это моя прямая функция. Вот я посчитал, что будет честно это сделать для адвокатуры, и пока я не честно, что для меня этого не было, и мы это сделали. И я сейчас, что мы это сделали, просто сейчас уже, правда, по всей Украине. Это не моя непрямая функция. Это то, что я делал, скажем свободное от работы время, да. Поэтому это мы сделали, да. Где мог подключаться к адвокатам, на какой Спросите Оксану Колесину, спросите Александра Зиченко, да. Вопросы, где суды обязали, обяз... а суде обязали, а, извините, где в суде обязали прокуроров, открыть а, ЕРДРД. Мы пытались, как могли, помогать этому. Ну, опять же, это не прямая функция, но где могли пошли помощь конституционную, административную, а, писали документы, писали, допустим, пояснения и так далее. То есть, а, может быть, Александра, позовите людей из нашего адвоката. Позовите коллеги, Киевской области адвоката. Мы приняли ежедневное сообщение. Андрей Грушкин, Илья Костин. Для кто защищается защита права адвоката в Киевской области. Мы с ними еженедельно работали для того, чтобы защитить адвоката. То есть, это моя непрямая функция. То есть, раз в неделю мы собирались, смотрели, какие процессы наиболее кричущие. И пытались заниматься этим так да, и везде да. получать да. ответы не на свои да. вопросы. вы Я... извините Я меня, пожалуйста. Вы сказали, что каждый имеет свое Я вам задала вопрос, вы не ответили. Почему было неоднократно заявлено, что адвокаты, которые 19 да, декабря вышли в силу свое освещение да, мнения да. по поводу порядка да. в стране безобразия, в том числе, что вы ответили вопрос, что да. вы Раз раз, дело, вот Господин Загарин, можно один вопрос тоже задам? Скажите, законы диктаторские 16 числа вы поддерживали или это неправильная информация в СМИ? вот только это одно. Лично, почему Вы поддерживали эти законы? То есть фактически вы поддержали в том числе и расстрел людей на Грушевского? Потому что они вышли туда против этих законов. Вопрос, я вам задам. Вопрос, на преступление, Инакомыслие в том, что 90% населения, 99% не поддерживают, а вы поддерживаете кровавого диктатора, который положил 100 человек на Грушевского. Если у вас есть совесть, напишите заявление сегодня. Если вы честный юрист, пусть вас переизберут на новый срок. Инакомыслие, это когда я говорю, что я с чем-то не согласен. А журналистство, это когда вы поддерживаете то, что поддерживает. свое. вы Это не ваша особистая думка. Это ваша твоя думка.

Я знаю Сергея Стюрина, Елену Сольникову, Илью Костина, И многие другие трое вышли. И я лично звонил каждому и спросил, ребята, что вас ведет туда, да? И, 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 и меня, очень, и, меня очень удивило, что я услышал информацию об этом, да, из СМИ, да? Из СМИ я узнал о том, что ребята приглашают меня на живу. Я говорю, Сергей, значит, Андрей Семенович, Илья Костин, мой офис открыт, я не прячусь. Что нужно для того, чтобы... Вы нет, успел. почему ты это, я... это смешно. Нет, нет. Честные выборы, надо честные выборы. Все, больше ничего не нет, нужно. Моя, Повіте, ця, яка, Волода, века, шука, века. Ви знаєте про це. Чекайте, чекайте. Вся Європа була проти цих законів. Ви як адвокат за ці закони. Може, ви не відповідаєте за даній посаді як адвокат, тому що вся Європа і весь світ, в тому числі народні депутати, які голосували. Законів. Господа, да мы не об этом говорим. Мы вот говорим, что сказал, что ваша нет. думка, я как адвокат. Вы же это правильно говорите. же правильно Я хочу сказать что ну, не Я хочу считаю, сказать другое. Вот если вы высказали мнение, которое здесь изложено, в том числе и от моего имени, потому что здесь вы выражали, как голова ВКДК Загария. Я не думаю так, как думаете вы. Здесь не написано, что это мнение адвоката Загария. С этим нити, мы, не согласны согласны адвоката. Адвоката. мы с этим не согласны. Какое вы имели право Отвар. от моего имени высказываться в такой способ? Да, Кто это, вам даст да, право? Вы, вы прибытили в свои полномочия. Мы просим вас. Здесь, поскольку вы, как лицо, превысили свои полномочия, на которые вас не делегировали, написать заявление. Еще момент, еще момент, если по этому кто-то рассчитывает на вас жалобу, то ее не смогут рассудить. Почему не смогут? Объективно, пока вы занимаетесь. Ну, во-первых, у нас личная образовательная статья в отношении, если выступает жалоба начнут выступления другой регион. И регион где вы, Мы на вас жаловаться не будем, это ваша позиция правовая. Мы на не будем жаловаться. Безусловно, мы не право подать жалобу на меня, в части того, что части деятельности Пожалуйста, подавайте. Что будет дальше? заяву. заяву. или что-то? да. Можна далі до своїх діяч розповідати. Пане Загарі, як ви можете пояснити той факт, що ще не встигли в Черніве просовці, і ви навіть не встигли підготувати завчасно цю статтю. Ви її опублікували негайно, вона була заготована завчасно, її писав портно яким э, Шильська, якого ви є? Може, ви прийдетеся до нього в Москву і звільнити його що, <плузький> <Я, Я, И, плузький> що я попав в этот сил над силою вас звіт себе кидати. просити, просити <плузький> нам не треба ну майдану.

صباح <applause> <applause>

И завидовать, и завидовать. И завидовать. Въезжу а, <свят> адвоката в Украину. Распытаюсь. Давайте.

А почему да, они сделали, да, да. что из-за этого у нас в адвокатуре стал полицай, стали законы, как называть дело? Давай меня а обычно реальные реально Я пришел, я не Те, которые не видели. Спасибо, что приехали, не побоялся. Да я не собираюсь. Спасибо, что приехали. Я хочу... я, Спасибо. Субричного... Да муж не в чинах. На, Он... На контракте очень, На очень можно На людей это поступок. Давайте, оценим. Дай бог, что я доктор, дай лучше, я только за. Поэтому, если я не Я у вас